и из Китайской Народной Республики Общество по исследованию истории и культуры шэньхэнских бурят. К работе онлайн-конференции подключились 220 человек, всего 115 подключений, было заявлено 109 участников. Это ученые, работники образования, культуры, спорта, ветераны, в том числе 56 с докладами. Целями и задачами конференции, согласно нашего положения, которое было утверждено еще на самом первом международном организационном комитете по проведению нашего фестиваля «Алтаргана 2020», являются определение историко-культурного социального значения Международного бурятского фестиваля «Алтаргана», его роли в сохранении и развитии национальной культуры и языка, обсуждение исторических условий становления Международного бурятского фестиваля «Алтаргана» и определение стратегии его дальнейшего развития, обмен опытом и развитие коммуникаций в области этнокультурного взаимодействия России, Китая и Монголии на основе обсуждения актуальных проблем. Активизация исследовательского потенциала заинтересованных граждан, творческих групп, организаций, общественности России, Китая и Монголии. Изучение биографии и деятельности людей, внесших вклад в развитие Международного бурятского фестиваля «Алтаргана», ну и развитие сотрудничества между профильными организациями регионов России и стран-участников конференции. До обеда состоялись 6 тематических секций. Состоялось на экране, вы сегодня принимали участие в наших секциях, на экране также увидите еще раз темы наших секций. Состоялось интересное живое обсуждение, внесены конкретные предложения по развитию как самого фестиваля, так и развитию культуры и языка бурятского народа. Уверен, что участники конференции получили много нового для реализации этнокультурной политики на наших территориях. На пленарном заседании предлагаем заслушать 6 докладов. Программа представлена на слайде. Если будут желающие выступить, мы, конечно же, всех заслушаем. Предлагаем придерживаться нашего регламента и начать нашу работу. Для приветствия участников конференции слово предоставляется сенатору Российской Федерации, кандидату политических наук Баиру Байсхалановичу Жамсуеву. Спасибо, Буинту Булганжапович. Добрый день, дорогие друзья. Всех я рад видеть на нашей научно-практической конференции. Особенно рад видеть наших друзей издалека. Буинту Булганжапович. Алло, слышно меня, да? Да, Борис Александрович, слышно. Просто экран исчезла, картинка. Я хотел бы сказать о том, что благодарен организаторам проведения научно-практической конференции, несмотря на все условности и запреты, которые существуют в связи с пандемией коронавирусной инфекции, по сути, Алтаргана работает. И свидетельством этого является наше сегодняшнее мероприятие. Почему? Потому что раньше вот такие научно-практические конференции, они проводились непосредственно в рамках проведения фестиваля. Ну вот сейчас мы вынуждены его проводить вот в другое время, но в этом есть и определенный, наверное, и плюс. Почему? Потому что мы имеем возможность вот практически круглогодично общаться в рамках вот нашего фестиваля Алтарганы. До обеда состоялась работа секции, многие из нас принимали участие в их работе, действительно состоялся достаточно интересный живой разговор, в котором приняли участие представители субъектов Российской Федерации. Но я должен немножко поправить, даже Буинту Булганжапович. Наверное, город Москва тоже является субъектом Российской Федерации, поэтому можно смело написать, что в конференции принимают представители, наверное, 4 субъектов Российской Федерации, а не 3, а также Монголии и Китайской Народной Республики. Вы знаете, когда мы в начале века проводили Алтаргану впервые на территории нашего России, если быть конкретно, на территории нашего Забайкалья, в Агинском Бурятском автономном округе, это было достаточно
сложное мероприятие с точки зрения понимания, как нам провести Алтаргану в условиях того, что люди бурятской национальности живут в разных странах. Здесь много условностей, связанных прежде всего с теми государственными границами, которые нас разъединяют. Было и сомнение, но в любом случае, благодаря поддержке прежде всего органов государственной власти, ну, это прежде всего Российской Федерации, Монголии. Я напомню о том, что мы в начале, перед проведением Алтарганы, вместе с тогдашним губернатором Забайкальского края Раилем Фаичем Гиниатуллиным специально совершали рабочую поездку в Улан-Батор, где встретились и с президентом Монголии, и премьер-министром, где заключили соглашение о сотрудничестве, и в том числе была прописана строка о совместном мероприятиях по проведению Бурятского фестиваля Алтаргана. Вот при поддержке нас поддержал тогда Министерство культуры Российской Федерации, администрация президента Российской Федерации, что позволило нам, по сути, Алтаргану провести при активнейшем участии всех уровней органов управления, и в первую очередь органов государственной власти, что позволило нам тогда поднять действительно уровень Алтарганы на международный уровень. И я очень рад о том, что последующие Алтарганы, они соответствовали именно международному статусу, опять же, при поддержке органов государственной власти, конечно же, при широкой поддержке и общественности. Поэтому Алтаргана на сегодняшний день является не только таким своеобразным культурным кодом бурятского народа и бурятского этноса, но она и является, наверное, той нитью, которая соединяет наши страны, Китай, Монголию и Россию, именно через бурятский народ, через проведение данного фестиваля. То есть таким образом мы вносим достаточно весомый вклад в укрепление добрососедских отношений наших стран, и прежде всего наших приграничных территорий. Я хочу выразить также слова благодарности первым организаторам песенного фестиваля Алтаргана, который проходил в далеком 1994 году в Хинтейском Амике. Я думаю о том, что они тоже, наверное, тогда не задумывались о том, что фестиваль или песенный конкурс станет международным, и в нем будут принимать участие огромное количество людей. И сегодня мы являемся с вами свидетелями, участниками и научной составляющей данного фестиваля, научно-практической, что это тоже очень важно, чем самым мы вносим вклад не только в историю, но и вносим вклад и в науку. И еще об одном я хотел бы обязательно сказать. Вы знаете, вот у бурятского народа есть очень много символов. Мы, как аборигенные народы, обладаем достаточно таким красивым, богатой аутентичностью, и очень много мы связываем с символами. Мы знаем о том, что Алтаргана, само название Алтаргана, она олицетворяет степной кустарник с мощной корневой системой, которая, несмотря на суровый климат, в условиях резко континентального климата, каждой весной расцветает красивым цветком. Это говорит о том, что, несмотря на все невзгоды, исторические разделения народа, что мы живем в разных странах, символизирует о том, что бурятский язык, бурятская культура живет, и она имеет возможность существовать и в будущем, благодаря в том числе и вот таким мероприятиям, которые мы с вами проводим. Есть у Алтарганы и флаг, который был впервые учрежден в 2000 году как официальный флаг Алтарганы, в котором принимали участие наши друзья из Монголии, ну и самое непосредственное участие в нем принимал и народный художник, первый президент Бурятской ассоциации развития культуры Дашнима Дугаров. Тот флаг, который сегодня является основным логотипом на флаге Алтарганы, который символизирует прежде всего вот наш бурятский народ. И впервые, наверное, в этом году, не наверное, а точно, впервые не в этом году, надеюсь о том, что в будущем году мы обязательно проведем Алтаргану, организаторы фестиваля создали талисман. Талисман Алтарганы, над которым работали многие художники, в том числе Республики Бурятии, нашего Агинско-Бурятского округа. Я думаю, то, что очень удачно талисман получился. Это Шона, что в переводе означает волк, даже название дали такое шутливое, Шадомар Шадоб, да.
Ну, волк, если так задуматься, это не только тотем всех монголоязычных народов, это действительно правда, но с другой стороны, если обратиться вообще к природе вот этого животного, она обладает двумя очень великолепными качествами. Первое, волк практически проживает на всех континентах земного шара, может быть, за исключением Антарктиды. Во-вторых, волк – это коллективное животное, и за счет вот такого коллективизма обладает очень высокой живучестью. Если уж вы меня извините за сравнение, значит, наверное, буряты живут тоже на всех континентах, значит, ну, прежде всего, конечно, на нашем континенте, но вот благодаря своему вот такому коллективизму и связи друг с другом, с исторической родиной, сохраняет свой родной язык и культуру. И немаловажно о том, что тоже животный волк обладает очень высоким интеллектом. Но в данном случае, если его преломлять на людей, на народ, это, конечно же, умением учиться, тяга к знаниям, которая позволяет с широким кругозором, с большой эрудицией вот, жить в этом современном мире и в современной цивилизации. Я надеюсь о том, что все эти символы и тотемы помогут проведению Алтарганы в будущем и тем самым помогут вот, развитию бурятской культуры в широком смысле этого слова и при поддержке, помощи органов государственной власти, ну а самое главное, при поддержке таких неравнодушных людей и непосредственном участии, которые сегодня принимают в нашей научно-практической конференции, Алтаргане быть, самое главное, совершенствоваться. И я думаю о том, что благодаря этому фестивалю есть будущее бурятского языка и у нашего народа. Всех поздравляю с работой научно-практической конференции. Желаю всем успехов, интересных докладов, дискуссий. Большое спасибо организаторам, а всем крепкого здоровья и до скорейшей встречи уже в очном формате. Спасибо. Спасибо, Баир Байсхланович. Слово для приветствия предоставляется Айгме Гармаяне Иванчиковой, заместителю губернатора Забайкальского края, кандидату медицинских наук. Спасибо большое. Я рада приветствовать сегодня всех участников, гостей нашей научно-практической конференции, посвященной Международному фестивалю Алтаргана. И что более приятно, есть звук? И что более важно, научно-практическая конференция посвящена вопросам истории и современности. Сейчас Баир Байсхланович очень так подробно и в сжатом виде практически рассказал всю нашу историю данного фестиваля. Я в связи с этим хотела бы поздравить, наверное, всех нас и прежде всего Баир Байсхлановича как организатора данного фестиваля и переходом его на международный уровень. Ведь Алтаргана 2020 – это юбилейная Алтаргана. Поэтому поздравляю, Баир Байсхланович, вас с такой замечательной идеей перевода на международный уровень. Ну и, конечно же, нас всех участников. Данный фестиваль мы планировали все с вами проводить на Агинской земле в 2020 году, но, к сожалению, в те условия, в которых мы сейчас проживаем, в условиях пандемии коронавирусной инфекции, вносят свои пандемийные, так скажем, ограничительные мероприятия. В связи с этим мы очень надеемся, что этот фестиваль будет проведен в 2022 году, и от этого Алтаргана становится, наверное, такой долгожданной и желанной. А когда люди долго ждут, то, наверное, от этого все более с трепетным чувством мы будем встречать и проводить данный фестиваль на нашей Агинской земле. Хотелось бы заверить наших гостей будущих фестиваля о том, что в Забайкальском крае, равно как и на территории всей Российской Федерации, планомерно проводится работа по достижению целевого коллективного иммунитета, что позволит, безусловно, нам открыть наши границы и проводить все массовые мероприятия, особенно с таким большим количеством участников. На сегодняшний день все те ограничительные мероприятия,
мероприятия в части введения QR-кодов, в том числе и в места массового скопления людей, и проведение кампании по вакцинации от новой коронавирусной инфекции дают определенные результаты, и мы на сегодняшний день уже практически приближаемся к достижению целевого коллективного иммунитета по нашему субъекту, по Забайкальскому краю. Конечно же, мы будем обращать внимание на те субъекты, которые будут участниками нашего фестиваля, для того, чтобы безопасно, прежде всего, провести наше мероприятие. В данной научно-практической конференции было проведено много площадок, секций, на которых рассматривались злободневные, так скажем, вопросы, которые, безусловно, необходимо нам прорабатывать, изучать и давать какие-то рекомендации в целях дальнейшего развития. Была проведена секция об истории Алтарганы, по перспективам развития бурятского языка, культуры, спорта, ну и, конечно же, участие средств массовой информации не то что в освещении деятельности, но в целом в создании такой информационной памяти и информационного кода Алтарганы. Уважаемые участники, я желаю всем нам получить те знания, которые позволят нам достойно нести летопись нашего движения, ну и, соответственно, развиваться и далее на перспективу. Спасибо большое всем. Спасибо, Игма Гармаевна. А сейчас позвольте включить видеообращение приветствий заместителю управляющего делами президента Монголии Алтын Хойгин Уилс Тугулдур. Эрхэм мөндөд Александр Михайлович, эрхэм мөндөд Баяр Баясгаланович, эрхэм мөндөд Эрдэм шинжилгээний хурлыг зохион байгуулагч оролцогч та бүхэндээ Монгол Улсын ерөнхийлөгчийн нэрийн өмнөөс талархал илэрхийлж амжилт хүсье. Балжин ямын дулам жавгаа анх бурайд дууны уралдаан зохион байгуулах санаачлаг гаргасныг Хинтээ аймгийн засаг дарга Тамгын газрын дэмжин 1994 онд анх Алтарган наадмыг Дадал суманд зохион байгуулж байсан. Алтарган наадмыг бурайд соёл өвөл өмчлөлийг хөгжүүлэх сан анханаас нь дэмжиж зохион байгуулагдаж ирсний үр дүнд Монголын нэгэн хэсэг болох бурайд түмний соёл, урлаг, ёс заншлыг хөрш орнуудын ард олонд сурталчлан таниулах, Монголын соёлыг бахархан бишрүүлж Монгол дэлгэхтэй дэмжиж хүрээлдэг олон хүнийг бий болгосон багтмаар үйл хэрэг ардын дипломатыг хөгжүүлэх үйлс болсон билээ. Алтарган хөдөлгөөн анхнаасаа ард түмний дундаас үүсэн гарч жирийн иргэд хоорондын харилцааг тогтоож, орон орны хүмүүсийн харилцан ойлголцол, түншлэл, найз нөхөрлөлийг бий болгож байна. Алтарган хөдөлгөөнийг Монгол улс, Оросын холбооны улс дэмждэг. Учир нь хил хоорондын харилцаа хоёр орны сайн хөршийн түншлэлийг шин түвшинд гаргасан юм. Дэлхийн олон оронд амьдарч буй бурайд түмний Алтарган наадам нь бурайд түмний төдийгүй Монгол тургатны хүсэн хүлээдэг олон улсын хэмжээний хил хязгааргүй Монголоо гэсэн хөдөлгөөн болж чадлаа. Энэ нь Монголын ард түмэн дэлхийн глобалчлалд өөрийн гэсэн уламжлал, хил соёлоо нэр төртөөгөр авч ороход тодорхой хувь нэмэр оруулах нь дамжиггүй юм а. Өмнө нь зохион байгуулагдаж байсан Алтарган наадмуудыг Монгол улсын ерөнхийлөгч байнга анхааралтай авч дэмжиж ирснийг тэмдэглэхэд таатай байна. Мөн энэ 2022 онд Оросын холбооны улсын өвөр байгалийн хязгаарын агад зохион байгуулагдах Алтарган наадмын эхлэл болох энэхүү эрдэм шинжилгээний хуралд нь ахин дахин амжилт хүсье. Уважаемый Баяр Баясгаланович, от имени президента Монголии хочу поблагодарить организаторов и всех участников и пожелать успеха в работе научной конференции. Идея создания первого конкурса бурятской народной песни принадлежала Бажнимын Дулымжав. Данная инициатива была поддержана администрацией Хинтейского аймака, и в 1994 году впервые фестиваль Алтаргана был проведен в Самоне Дадол. Фестиваль Алтаргана был поддержан и организован Фондом развития бурятской культуры и наследия. Главной целью фестиваля является всемирное содействие процессу сохранения и развития культуры, искусства и традиций бурятского народа, являющегося одной частью Монголии, а также знакомство с ними жителей соседних государств. Объединив множество людей, которые гордятся культурой Монголии, искренне любят и поддерживают Монголию, Алтаргана стала поистине выдающимся событием, актом развития народной дипломатии. С самого начала фестиваль зародился в народных массах и налаживал отношения не только между людьми в рамках одной страны, но и выстраивал взаимопонимание, партнерство и дружбу между жителями разных стран. Движение Алтаргана поддерживается Монголией и Российской Федерацией, поскольку она вывела на новый уровень приграничные отношения и добрососедское партнерство.
Алтаргана стала традиционным праздником духовного единения не только бурят, проживающих в разных странах. Ей удалось стереть границы и перерасти в долгожданные события в целом для монголоязычных народов и международные движения. Фестиваль внес значительный вклад в сохранение своего наследия, языка и традиционной культуры, особенно в эпоху глобализации. Приятно отметить, что президент Монголии всегда уделял пристальное внимание и всесторонне поддерживал проведение данного фестиваля. Желаем успехов в нашей научно-практической конференции, которая станет началом фестиваля Алтаргана, который будет проведен в 2022 году в Агинском округе Забайкальского края Российской Федерации. Заместитель председателя администрации президента Вилстогулдар. Слово для доклада предоставляется заместителю председателя правительства Забайкальского края, руководителю администрации Агинского бурятского округа Потамункуеву Буинто Балданджаповичу. Уважаемые участники конференции, проведение 10-го международного бурятского фестиваля и 14-го по счету Алтарганы на Агинской земле символично, поскольку именно здесь, на территории Агинского бурятского автономного округа, праздник единства и силы бурятского народа получил статус международного фестиваля. И сегодня, отмечая небольшую круглую дату, 10-й международный фестиваль, есть необходимость обратиться к истории и проанализировать именно эволюционное развитие данного фестиваля, результаты, которые достигнуты, современное состояние и роль и значение фестиваля для развития территории. Общеизвестным историческим фактом является то, что Международный бурятский фестиваль Алтаргана берет свое начало с песенного конкурса, который проводился 4 раза с 1994 года по 2000 год на территории Монголии. Возможно, тогда, в 1994 году, организаторы и не предполагали того, какие масштабы обретет зарождающийся конкурс. Но при этом уже тогда, давая название песенному конкурсу, организаторы предопределили его судьбу. Напомню, что Алтаргана – это, во-первых, растение, произрастающее в степных районах, в которых жили буряты и монголы. Во-вторых, это степной кустарник, который имеет мощную корневую систему, которая помогает ему выжить в любых климатических условиях. Эти два факта, конечно, являются символичными. Если мы вспомним историю бурятского народа начала 17 века, когда после подписания Буринского договора буряты оказались разделены между Россией и Китаем, и в последующем наш народ не раз подвергался территориальному разделению, что в конечном счете привело к многообразию диалектов и различных различий в культуре этнических групп. Феномен символа фестиваля в том, что он объединяет в себе не только образ жизни бурят, но и передает дух и силу бурятского народа. И сквозь призму времени нужно отдать должное и выразить благодарность тем, кто дал название фестиваля. Если обратиться к истории, можно проследить эволюцию фестиваля от песенного конкурса до международного фестиваля. В 1994 году в фестивале, организованном на Далсамоне, приняли участие 23 участника. В одном конкурсе победили 7 лауреатов. А в 2000 году уже 500 участников, и в рамках песенного конкурса проводятся спортивные состязания. То есть форма песенного конкурса уже меняется, и он становится культурно-спортивным мероприятием, в котором принимают участие не только буряты, проживающие внутри Монголии, но и делегации и команды из России. И для организаторов, и для участников становится очевидным факт, что содержание и глубина проводимых мероприятий уже не вмещается в масштаб песенного конкурса. Поэтому обращение монгольской стороны к руководству Агинского бурятского автономного округа с предложением провести фестиваль в 2002 году в Агинском округе становится переломным в истории развития фестиваля, поскольку именно тогда песенный конкурс переходит на кардинально иной этап развития. Именно в 2002 году, после проведения Алтарганы на Агинской земле, Алтаргана не только перестает быть культурно-спортивным мероприятием и обретает статус международного фестиваля, но и становится международным кодом политического, социально-экономического и культурного развития, объединяющим бурят 3 стран – России, Монголии и Китая. Осенью 2001 года, как уже Байырбек Халанович отмечал в своем приветственном слове, руководителями Агинского округа Читинской области Байырбек Халанович Жамсуевым и Равиль Фаритовичем Гениатуллиным, президентом Монголии Багабанди, подписан протокол о сотрудничестве, который стал основным стратегическим документом, заложившим основу для перехода Алтарганы на качественно иной уровень. Кроме того, благодаря усилиям, предпринятым администрацией округа и лично Байырбек Халановичем Жамсуевым, фестиваль Алтаргана был включен в план мероприятий Министерства культуры Российской Федерации.
и получил финансирование, что, безусловно, расширило возможности для развития фестиваля. Таким образом, начиная с 2002 года, консолидация усилий общественности и органов государственной власти способствует тому, что Алтаргана становится условием для международного обмена представителей научных, деловых кругов, работников сферы культуры, спорта и образования. Это способствует возникновению благоприятного инвестиционного делового климата, повышению уровня доверия, взаимопонимания и толерантности между жителями России, Монголии и Китая. Если кратко перечислить достижения того периода, которые стали основой международного фестиваля, то это прежде всего разработка логотипа и флага, которые остаются неизменными, но при этом каждый организатор, сохраняя основу, привносит символику свои смыслы. Анализ истории проведения 9 международных фестивалей показывает постоянно положительную динамику в количестве проводимых конкурсов и количестве участников. 5 конкурсов в 2002 году и 14 конкурсов в 2018 году. От 500 участников в 2002 году до 3000 участников в 2018 году. Положительная динамика в цифрах, несомненно, свидетельствует о том, что фестиваль представляет интерес для монголов и бурят 3 стран, является драйвером культурного развития. Все организаторы и участники основательно подходят к подготовке и проведению фестивалей и конкурсных мероприятий. И это, безусловно, способствует культурному обогащению участников. Начиная с 2000 года, в программу фестиваля, кроме песенных конкурсов и спортивных состязаний, включен конкурс народных художественных промыслов. А в 2002 году он проведен в форме конкурса выставки изделий мастеров декоративно-прикладного искусства по 5 номинациям. Также в 2002 году на Агинской земле в завершении песенного конкурса шенхенские участники организовали дефиле с демонстрацией коллекции национальной одежды. И уже в 2006 году, когда Алтаргану впервые встречала Республика Бурятия, в составе 7 новых конкурсов проведен отдельный конкурс «Бурятский национальный костюм. Традиции и современность». Нужно отметить, что фестиваль получает новое дыхание, когда Международный оргкомитет утвердил проведение таких конкурсов, как выставка проектов современной архитектуры, конкурс молодой бурятской поэзии, выставка печатной продукции «Бурятская книга в 3-м тысячелетии», конкурс красавиц Дангина, конкурс улигершинов и исполнителей адической поэзии, конкурс телевизионных фильмов «Алтын сыргы». На Иркутской земле стартовал конкурс журналистских материалов. Это, конечно же, свидетельствует о том, что фестиваль Алтаргана дает огромный импульс для развития всех направлений культуры, создает условия для сохранения лучших традиций и в том числе в то же время позволяет ответить на вызовы современности. Национальная культура становится брендом наших территорий. Национальное блюдо бурят бузы в 2020 году стало победителем всероссийского конкурса «Вкусы России». В 2021 году национальный костюм агинских бурят и головной убор Тойрапша зарегистрированы Федеральной службой Роспатент как региональный бренд, имеющий географические особенности производства. В данном направлении ведется работа всеми российскими регионами под непосредственным кураторством Совета Федерации. В сфере спорта проводятся состязания уже по 6 видам. Соответственно, в регионах увеличивается количество занимающихся, участников мероприятий по национальным видам спорта. В Забайкальском крае одним из самых важных достижений и хорошей мотивации для занятий национальными видами спорта стало утверждение положения о спортивной классификации по бурятским национальным видам спорта, разработаны правила по бурятским национальным видам, нормативы присвоения спортивного звания мастер спорта Забайкальского края по бурятским национальным видам, спортивных разрядов и народных званий. Более 120 спортсменов уже получили массовые спортивные разряды, и 12 сильнейших спортсменов подтвердили спортивное звание мастер спорта Забайкальского края по национальным бурятским видам. В данном направлении актуальной становится совместная работа 3 субъектов по включению национальных бурятских видов в федеральный реестр. Кроме того, подготовка к фестивалю создает условия и для социально-экономического развития тех территорий, где проводится фестиваль в тот или иной год. Для приема нарастающего количества участников, гостей фестиваля, необходима соответствующая инфраструктура. Все организаторы прилагают значительные усилия для того, чтобы место проведения было комфортным, что в свою очередь обеспечит повышение качества жизни людей, проживающих на территории проведения очередного фестиваля. В Забайкальском крае
В рамках подготовки к фестивалю «Алтаргана-2020» выделены из краевого бюджета 145,5 миллионов рублей на проведение капитального ремонта и оснащения 21 объекта культуры, спорта, образования, ремонт дорог и благоустройство общественных территорий. На ремонтные работы и благоустройство были проведены также в рамках и других федеральных проектов. Несомненно, роль фестиваля в укреплении дипломатических отношений между Россией, Монголией и Китаем. Начиная с 2002 года организованы официальные встречи, подписан ряд договоров и соглашений о сотрудничестве, которые способствовали развитию международных отношений трех стран. Одним из примеров является соглашение о торгово-экономическом, научно-техническом и культурном сотрудничестве между Агинским Бурятским округом, Хэнтэйским и Восточным аймаками Монголии на 2014 и 2016 годы, подписанном во время Международного бурятского фестиваля «Алтаргана-2014», который проходил на территории Монголии в Дадл-Самоне. В целом, обозначенные достижения свидетельствуют о том, какие кардинальные изменения в концепции организации прошли, начиная с 2002 года. Положительная динамика в эволюции фестиваля очевидна. Уважаемые участники конференции, не могу не остановиться подробнее на организации фестиваля 2020. После принятия в Иркутске флага Алтарганы началась подготовительная работа в Забайкальском крае и во всех регионах. С учетом анализа и многочисленных пожеланий и предложений, которые поступили в оргкомитет от общественности, членов жюри и ответственных по направлениям, нами разработана архитектура фестиваля. Ядром фестиваля является программа мероприятий, состоящая из 15 творческих конкурсов, 6 спортивных состязаний. Именно содержание проводимых конкурсов максимально охватывает составляющие этнической культуры по двум направлениям – народному и современному. В целях поддержки развития шорного ремесла добавлен новый конкурс «Морингрдыни» бурятского седла и конского убранства. Из технологических новинок, кроме приема заявок и жеребьевки в электронном формате, разработано электронное приложение «Навигатор» по местам проведения фестиваля, зонам отдыха, туристическим и экскурсионным местам. Особое внимание будет уделено прямой трансляции с площадок фестиваля. Деловая программа фестиваля включает традиционное заседание оргкомитета с международным участием с основным вопросом передачи флага Алтарганы 2024 года. В рамках подготовки к Алтаргане организовано общественное движение по строительству памятников выдающимся землякам. В 2020 году, 2020 и 2021 годах состоялись открытие бюстов государственному деятелю, выдающемуся врачу, просветителю, дипломату, известному врачу тибетской медицины Петру Бадмаеву и видному российскому монгольскому научно-общественному деятелю Цибену Жансару. Важным считаем подготовку интересных изданий, раскрывающих специфику нашей территории и культуры. Так, в июне этого года нами презентована книга «Агинский Бурятский округ. Современный путеводитель», отражающая туристические возможности степной Аги, действующие маршруты по поселениям Агинского округа, иллюстрированные красочными фотографиями и репродукциями художников Аги. Планируем провести также онлайн-презентацию подготовленного нами летописи Алтарганы 1994-2020. Это результат коллективной работы журналистов, деятелей культуры, спорта и организаторов всех фестивалей, в котором описана история Алтарганы, начиная от песенного конкурса. В книге отражены основные мероприятия, результат творческих конкурсов и спортивных состязаний по каждому фестивалю. Надеемся, что летопись Алтарганы, так же как и путеводитель, станет замечательным подарком для участников и гостей фестиваля. В прошлом году оргкомитет принял решение, несмотря на перенос сроков, сохранить название Алтаргана-2020 и использовать его в разработанном фирменном стиле и наградном материале. Награды Алтарганы-2020 разработаны и изготовлены творческой мастерской Байсхаланова города Санкт-Петербург. Автор Жикжит Байсхаланов, член Союза художников, лауреат Международного бурятского фестиваля Алтаргана-2012. Каждую Алтаргану принимающая страна стремится сделать особенной. Талисманом 14-го Международного бурятского фестиваля Алтаргана-2020 станет шоно в бурятском национальном костюме «Тотемное животное». Образ шона был выбран с помощью конкурса на лучший дизайн-проект, в котором победила член Союза художников России Намжалма Эрденеева из Агинского бурятского округа Забайкальского края. На заседании Международного оргкомитета в апреле 2021 года нами презентованы талисман, наградные материалы и новые песни Алтаргана, посвященные нашему фестивалю. Автором песни является композитор, поэт-песенник
тоже лауреат Алтарганы 2012 года Дулма Сунрапова. Все оформления фестиваля будут в соответствии с разработанным и утвержденным брендбуком Алтарганы. Культурные программы будут включать помимо творческих конкурсов гала-концерт звезд бурятской эстрады, премьеры спектаклей. В дни фестиваля состоится персональные выставки наших знаменитых земляков Даши Намдакова и Жикжита Байсхана. Будет реализован совместный проект Госархивов Забайкальского края Республики Бурятия по теме трансграничных миграций. Уникальной площадкой по своему содержанию станет реализация проекта по поиску родственников «Ищу тебя». Уважаемые участники конференции, сегодня мы принимаем участие в первом мероприятии Международного бурятского фестиваля Алтаргана-2020. Это 5-я по счету конференция, проводимая в рамках фестиваля Алтаргана. И сегодня представленность органов и регионов участников, даже несмотря на этот эпидемиологический режим, в онлайн-формат, в котором мы живем, достаточно. Думаю, что это тоже является показателем того, что все мы понимаем значение данного фестиваля и готовы вносить вклад в его развитие. Верим, что в 2022 году мы сможем провести фестиваль на Агинской земле в таких же масштабах, как и раньше. Приглашаем вас всех принять самое активное участие. Спасибо всем за внимание. Спасибо большое. С докладом «Роль личности в становлении и развитии фестиваля Алтаргана» выступает Цидиндаржиев Рыгзин Циренович, директор Агинского национального музея имени Гамбажа Цыбикова, председатель Фонда этнокультурного развития Агинского бурятского округа. Добрый день, уважаемые участники научно-практической конференции. Я передаю вам привет северной столицы нашей Российской Федерации. Международный бурятский фестиваль Алтаргана сегодня прочно вошел в календарь событийных мероприятий 3 стран и регионов, где проживает бурятское население. В предыдущих выступлениях и литературе отмечается, что фестиваль зародился как песенный конкурс Монголии, где в результате нескольких миграционных процессов компактно живут буряты. В стремлениях сохранить свою национальную самобытность, культуру и организован данный конкурс. В рамках данного доклада остановлюсь на роли отдельных личностей в становлении и развитии этого уникального фестиваля. Общеизвестно, что у истоков конкурса были губернатор Хантейского аймака Сидиндамбын Балдандорж, по происхождению бурят, и Балгане Мунгужарл, в то время специалист по культуре отдела социальной сферы администрации Хантейского аймака. Она же и возглавила организационный комитет. Первый конкурс стал большим событием в жизни бурят Монголии, которые впервые за многие десятилетия смогли собраться. В 1996 году жители Биндер-Самона Хантейского аймака поддержали инициативу. Под председательством Мунгужаргал состоялся второй песенный конкурс бурятской песни Алтаргана. На параде открытия приняли участие народные артисты Монголии Энхтеван и Шархухан, которая исполнила бурятскую народную песню Алтаргана. Я хочу отметить о том, что делегация Агинского бурятского округа приняла участие во втором песенном фестивале. Благодаря песенному фестивалю конкурса у людей в аймаках было чувство гордости за свою принадлежность великому бурятскому народу. Рыгзин Циренович, я прошу прощения, организаторы технически, посмотрите, чтобы у нас презентация включилась. Мы видим только первый слайд. Да. Продолжайте, Рыгзин Циренович. И как признаются сами, мы тогда не знали о том, что данный песенный конкурс выльется в грандиозный фестиваль Алтаргана бурят всего мира. Прошедшие 2 песенных конкурса Дадал и Биндер-Самона Хантейского аймака имели большой резонанс. О конкурсе начали писать и говорить не только в Хантейском аймаке. Третий конкурс принимал Бадширский Самон Хантейского аймака. Впервые организационный комитет возглавил министр образования и науки Монголии Мишихжал. Конкурс проведен среди профессиональных и самодеятельных певцов. Добавилось участие фольклорных коллективов. Балгане Мунгужаргал также была членом комиссии по подготовке Алтарганы Хантейского аймака. На третьем песенном конкурсе в качестве председателя жюри принимает участие народный артист Монголии
Темрирлин Жаргылсехен. На торжественном закрытии конкурса внес предложение о проведении 4-го песенного праздника в 2000 году в своем родном Дашвалбар-Самоне. Таким образом, песенный конкурс перешагнул границы Скентейского аймака в Восточный аймак Монголии. Для успешного проведения фестиваля Жаргылсехеном проведена большая организационная работа. Были приглашены и приняли участие в фестивале президент ВАРК Дугаров Дашневой Дугарович, народный артист СССР Пазасадаев Ким Иванович и делегация Одинского Бурятского автономного округа. Своим огромным авторитетом он сумел привлечь спонсоров для праздника: Фонд развития культуры, президент Порувдош, Бурятская ассоциация, руководитель Беликсехан, компанию Мон Капитал Ресурсес, руководитель Аюмбулак, Улсгол, руководитель Амар. Администрация аймака Самона Дашвалбар подняли роль и значение песенного конкурса на новую ступень. На торжественном закрытии праздника представители Восточного аймака и Дашвалбар-Самона изъявили желание передать флаг Алтарганы делегации Одинского Бурятского автономного округа. Руководителем делегации был Тугаров Даши Циденович, председатель Одинской окружной думы. Затем эта идея была поддержана органами государственной власти Монголии и России. В ноябре 2000 года для передачи флага Алтарганы в составе монгольской делегации прибыли народный артист Монголии Жаргылсехен, руководитель Бурятской ассоциации Монголии Беликсехан, начальник департамента администрации Восточного аймака Курулбатор и другие. Жаргылсехен на первый международный фестиваль специально написал песню «Агнютага Аннов». Его родители родом с нашего округа, а также он был членом жюри в песенном конкурсе и на торжественном открытии международного бурятского фестиваля Алтаргана-2002 Темрирлин Жаргылсехен вместе с народными артистами СССР Кобзоном и Ким Ивановичем Пазасадаевым исполнили бурятскую народную песню. Он принимал активное участие в фестивале Алтарганы с 2004 по 2010 годы в качестве почетного гостя и как член жюри. Он был в числе активных сторонников проведения фестиваля Алтаргана 2010 в столице Монголии, в городе Улан-Батор. Алтаргана 2002 года в Одинском Бурятском автономном округе вошла в историю в статусе первого международного фестиваля. Под руководством Баиры Басхановича Жамсуева, главы администрации Одинского Бурятского автономного округа, была проведена большая организационная работа по согласованию фестиваля Министерства иностранных дел России. По участию представителей 3 государств и регионов в конкурсной и деловой программе фестиваля. Практически выработан формат международного мероприятия. Проведены несколько заседаний Организационного комитета с участием официальной делегации Монголии, затем с представителями Усть-Ордынского Бурятского автономного округа, Республики Бурятия, Читинской области и Монголии. Организована встреча с мэром города Улан-Буир Китайской Народной Республики по вопросу участия шенхенских бурят в предстоящей Алтаргане. Предложение также было поддержано руководством аймака. Фестивальная программа Алтарганы была значительно расширена. Об этом было уже сказано. Также были разработаны и утверждены логотипы и флаг фестиваля Алтаргана, и они остаются неизменными до сегодняшнего дня. Одинская земля, родина 8 родов хоринских бурят, достойно встретила всех гостей фестиваля и еще раз убедила его участников о том, что здесь, на древней Одинской земле, свято ждут обычаи и традиции предков. Мы гордимся тем, что именно на Одинской земле Алтаргана стала международным мероприятием, и в этом большая заслуга главы администрации Одинского Бурятского автономного округа Баира Байсхлановича Жамсуева. В поступательном развитии фестиваля также немаловажное значение имеет Алтаргана, которая состоялась в 2014 году в городе Чебалсан. Руководству Восточного аймака необходимо было поддержать фестиваль на том уровне, на котором прошла Одинская Алтаргана. Большую роль в проведении фестиваля в Монголии, уже международного фестиваля, сыграл губернатор Донат аймака Отбаяр. Фестиваль прошел под непосредственным патронажем премьер-министра Монголии Энкбаяра
и финансировался Министерством культуры Монголии. Учитывая высокий уровень праздника в воде, его международный статус, губернатор Восточного аймака Атбаяр принял решение о проведении следующего фестиваля не в Самоне, а в городе Чабалсане. Программа второго фестиваля и 6-й Алтарганы также была насыщена. Гости приняли участие в мероприятиях, посвященных 65-летию со дня боевых действий на Халхинголе, открытии улицы имени Одинского Бурятского автономного округа и других мероприятий деловой и конкурсной программой фестиваля. Большой вклад в подготовке и проведение Алтарганы в Монголии, да и участие монгольских бурят на российских фестивалях вносит Намжун Сурун Хурл-Батор. Он активно включился в фестивальное движение с 2001 года. Хурл-Батор был в составе организационного комитета по проведению Алтарганы в городе Чабалсан, Татал-Самоне и в городе Улан-Батор. Хурл-Батор работал на разных должностях в Восточном Аймаке и где бы ни работал, всегда был лидером бурятской диаспоры. По его инициативе в Аймаке один раз в 2 года проводится фестиваль. Они его называют «Малая Алтаргана», где принимают участие самоны Восточного Аймака. По результатам фестиваля победители и призеры принимают участие и представляют Аймак уже в международном фестивале. В 2015 году указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина он награжден орденом Дружбы. Говоря о роли личности развития Алтарганы, нельзя не сказать добрые слова о большом патриоте Союлсурун Беликсехан, руководителя фонда по развитию бурятской культуры и традиций. При его непосредственном участии фестиваль развивается, и во многом, благодаря своему авторитету, ему удалось убедить руководство и правительство страны, чтобы бурятский фестиваль Алтаргана-2010, который прошел в Монголии, в городе Улан-Батор, фестивальные конкурсы и спортивные состязания прошли на лучших столичных площадках. Также значима его роль при проведении юбилейной Алтарганы Татал-Самоне Хентейского Аймака в 2014 году. В течение многих лет Беликсехан является вице-президентом ВАРК по Монголии и Китайской Народной Республике, и на этом посту проводит большую работу среди соотечественников. В 2015 году за большой вклад в укрепление дружбы и сотрудничества с Российской Федерацией, развитие экономической и культурной связи Союлсурун Беликсехан награжден орденом Дружбы. Если остановиться на организаторах Алтарганы на территории Российской Федерации, при проведении в 2008 году Международного бурятского фестиваля Алтаргана в Иркутской области основным организатором выступил Центр сохранения и развития бурятского этноса и его руководитель Александр Андреевич Амакзаев. Конкурсы проходили в 3 городах – Иркутске, Шелихове, Ангарске, поселке Усть-Сердынском, а также в селе Черемушки. Была расширена программа фестиваля, добавились конкурсы журналистских работ, художественной фотографии и соревнования по бурятским шахматам «Шатар». Александр Андреевич Амакзаев с 2007 по 2016 годы являлся вице-президентом ВАРК по Иркутской области. Спустя 10 лет, в 2018 году при Ангарье вновь принимало гостей и участников фестиваля Алтаргана. Правительство Иркутской области и Центр коренных народов Прибайкалья на высоком уровне провели 13-й международный фестиваль Алтаргана. За большой вклад в укрепление дружбы и сотрудничества с Монголией, развитие культурных связей он награжден орденом Полярной звезды. В 2006-2016 годах Республика Бурятия достойно провела 7-й и 13-й фестивали, 12 фестиваля Алтарганы. В 2006 году значительно была расширена программа фестиваля. Большую роль в проведении этих фестивалей сыграло правительство Республики Бурятия, министр культуры Прокофьев Владимир Борисович в 2006 году и министр культуры Цыбиков в 2016 году. Прошло 27 лет со дня первого песенного конкурса Татал-Самоне Хентейского Аймака Монголии. Администрации Самонов
аймаков, руководству и правительству Монголии, администрации Агинского Бурятского автономного округа, Республики Бурятия, Иркутской области проводили огромную работу по подготовке и проведению песенного конкурса и Международного бурятского фестиваля Алтаргана. В период становления песенного конкурса и до Международного бурятского фестиваля были и есть настоящие патриоты, сподвижники, которые внесли огромный вклад в дело возрождения языка, культуры, традиций и обычаев великого бурятского народа. Сегодня буряты проживают на территории многих стран мира. Традиция уважения старших, почитания предков, бережное отношение к обычаям определяет стремление сохранить и приумножить многовековое культурное наследие нашего народа. Уверен, что Международный бурятский фестиваль Алтаргана будет способствовать дальнейшему сохранению богатейших духовных традиций бурятского народа и придаст новый импульс развитию многонациональной культуры России. Я прошу извинить за техническую часть слайда. Спасибо за внимание. Спасибо, Рыгзан Цыренович. Он у нас выступал с 5-го региона Российской Федерации, города Санкт-Петербурга. Ну и по докладу нужно отметить о том, что в любом, и в большом, и малых проектах роль личности имеет большое значение. А в докладе обозначены, мы все понимаем, что не все, но обозначены ключевые лица, сыгравшие роль на переломных и значимых этапах эволюционного развития нашего Международного бурятского фестиваля Алтаргана. Спасибо, Рыгзан Цыренович. Позвольте слово предоставить профессору, президенту Фонда по развитию бурятской культуры и традиций Монголии Союл Сурингин Беликсехан. Пожалуйста. Минде, табухнынга внутренне миндег бидеш амаршалнаве. Хундит нухр Байыр Байсхаланович, ирхм хундит бойнта Балдын Жапович. Инен хорл тарысчахан бухи занотта внутренне минде хурыгнаве. Темине ейха сиду хата бурятота Монгол орот гүрэн хятад гүрнэ горун гүрнэ ата гур балжахан, найрамдын гур балжахан гэдэг сэдвтэй. Сначала я немножко по истории. Алло, долго. Пенуго? Долдна, Беликсехандарға хылты. Ага. Беликсехандарға долдны ғой. А то долго. О, муно долдова. Да. Я немножко истории. 20-е столетие Бурятии перекочевали в Монголию дважды. Сначала в начале века, потом после Октябрьской революции. Шинхенские буряты ушли в Китай через Монголию. По статистическим данным, численность бурят в Монголии на сегодня достигает 52 тысячи человек. Если учесть смешанных семей, у нас проживает 135 тысяч человек. И всем известно, что монгольские буряты принимали активное участие в народной революции 21 года и демократической революции 90 года. Однако буряты, эмигрировавшие в Монголию в 20-х годах, сначала столкнулись с большими трудностями, такими как неспособность общаться с местными жителями, грабежами, а иногда доходили до вооруженного столкновения. Например, наши буряты заготавливали на зиму говядину, заворачивая мясо в шкуру и замораживая. Но когда воры не переставали воровать, их решили завернуть тело умершего человека в шкуру. Воры, обнаружившие труп человека, испугались и перестали воровать.
Поэтому 2 марта 1922 года была создана комиссия по поддержке бурят переселенцев, которые направили правительству запрос с 7 требованиями. После получения этого запроса 18 октября 1922 года при правительстве был создан комитет по регулированию бурят переселенцев. Таким образом, разрешили принимать подданство Монголии, созданы самоуправляющиеся собрания и административные подразделения. Открылись школы, больницы, государственные учреждения, выделены земли бурятам-переселенцам. Создано 7 хошунов округов. Это округ реки Олз, и всего 1400 семей. Округ реки Онон, и всего 1000 семей. Округ Халхин-Гола, 450 семей. Округ реки Юро, 400 семей. Округ горы Малгар, 200 семей. Икс-Илингийский округ, 75 семей. Новый округ реки Хирлен, более 300 семей. Общее количество семей составляет 4361, из них всего 5149 взрослых мужчин, 5296 взрослых женщин, 9099 несовершеннолетних мужчин, 9683 несовершеннолетних женщин. Итого 16093 человека. Однако во время Великой репрессии все бурятские семьи Монголии подверглись репрессиями, а 80% домовладельцев были казнены. В 90-м году был создан фонд по развитию бурятской традиции и культуры, который поставили перед собой следующие цели. Во-первых, реабилитация репрессированных бурят. Во-вторых, восстановление находящихся под угрозой наследия, обычаев и методов управления хозяйством. В-третьих, восстановление языка и культуры. В-четвертых, восстановление постдемократических связей с бурятами как внутри страны, так и за границей, которые я ранее ограничился в верхах в рамках руководства. Бурятские деятели Цивен Джамсрона, Виктор Жиричина, Матвей Амагаев, Ирдин Батухан и другие стояли у истока преобразования Монголии. Народ страны чтит, уважает видных государственных деятелей, премьер-министра Монголии 90-92 год Дебим Сурена, возглавившего монгольскую делегацию при вступлении в Организацию Объединенных Наций, премьер-министр Монголии 2004 года, председатель Великого народного хурала, президент Монголии Инин Хабаяр и премьер-министр Монголии Исбаяр. Монгольский народ знает имена бурят, внесших большой вклад в развитие страны, отрасли ее экономики и гуманитарную сферу. Это академик Иринч Бимбайо, Бараспол и Шагч, видные деятели культуры и искусства, Ильгин Одан, Оцевикжал, Эчойтак, народные артисты Монголии Прудорж, Шархасахан Абутет. Заслуженные деятели культуры Гамар, Чеком, архитектор Дамбенем, инженер Мотов. В этом ряду можно назвать Майдара, Дамбенжава, Долома, Цирин Дондога, Цирин-Дорж и Гюрбадам. Славную плеяду интеллигенции в лице писателей Исирден Денима, народных учителей Цирин-Дорж и Нимасор, Иги Провочор и многих других. Одним из лидеров монгольского народа на определенном этапе развития страны был историк. Его
Билік сайхандарға долдыха большого. Видимо, технические проблемы у господина Беликсехан. Но мы в любом случае благодарим за доклад. Если подключится, продолжит. Но мы отмечаем, что буряты Монголии вносят большой вклад в развитие современного государства. Это не только государственные деятели, это еще и народные артисты Монголии, учителя, спортсмены. Мы желаем вам всем благополучия и дальнейшего процветания, развития, успехов. Хочу следующее слово предоставить с докладом фестиваля Алтаргана как общественное движение Амакзаеву Александру Андреевичу, директору Центра культуры коренных народов Прибайкалья, Иркутской области. Пожалуйста, Александр Андреевич. В первую очередь, Борис Басхаланович, я вас очень уважаю и приветствую, что вы активно участвуете в нашем конференции. Также Аймак Гармаевну, ну и, конечно, руководителя Агинского округа Байнтов Балдан Жаповича. Я очень рад приветствовать всех участников нашей конференции, тем, что бы там ни было, в любом случае, мы всегда говорим, порядок, если Ряхша и Бада, все могут сделать. И вот тому подтверждение, независимо от того, что у нас Алтаргана не идет, появилась огромная возможность, и я благодарен всем жителям и участникам, которые готовили эту конференцию, нашли возможность, находясь в тех условиях, которые сегодня есть не только у вас, и у нас здесь, в Иркутской области. Это огромная работа, которую вы сейчас проводите, даже в зависимости, независимости от того, что Алтаргана будет, не будет, но конференцию, которую мы сейчас проводим, она нужна, и она сегодня определяет наши дальнейшие пути в части продвижения такого огромного нашего праздника, как Алтаргана. На сегодняшний день, связывая со всеми эпидемиологическими ситуациями, конечно, мы стоим на пороге дальнейшего развития нашего международного праздника Алтаргана, нашего фестиваля, который объединяет не только бурят России, но и всего мира. И с этой точки зрения, прошедшие более 30 лет, в пределах 30 лет, в котором Иркутская область удостоена была дважды провести этот международный фестиваль Алтаргана в 2008 и 2018 году, как бы жители нашего региона с каждым проведением Алтарганы на сегодняшний день ждут, когда и где. Мы, конечно, очень переживаем за вас, жители Агинского города. Уже второй год ждете, но зато активно так работаете в части продвижения тех моментов, которые есть в единении нашего народа. И я хочу еще продолжение моего доклада. Конечно, за прошедшие 30 лет добавлялось, менялось некоторые части положения. Но на сегодняшний день как бы один из таких больших проблем, и это было озвучено на круглых столах, конечно, красной чертой проходит мне буряден хылыкжы. Где Иркуде Бахда и на хылые бхам марцевен. Школьный год ворна, как бы там учили, не учили, практически очень многие на местах жалуются, толку от этого нету. Но я честно скажу, что если в семье уже родители, бабушки, дедушки, практически, ну я сейчас объезжаю все территории Иркутской области, практически не разговаривают с детьми. И когда нет атмосферы бурятского языка, конечно, это очень тяжело сохранить. Это проблема, наверное, не только в Иркутской области. В связи с этим у меня есть несколько предложений по нашему положению Алтарганы. Очень бы хотелось в цели развития бурятского языка рассмотреть возможность вернуться
программах должно быть все-таки устное народное творчество. Не песенное, как в легеры поют, или же, но устное народное творчество, которое у бурятского народа огромное. И самое главное, привлечь к этому подрастающее поколение. Включить номинации конкурсы специально для детей. Например, типа диктантов по бурятскому языку. Ну, продумать надо. Есть такой момент. Кроме этого, расширить программу спортивных соревнований. На сегодняшний день мы проводим здесь, в Иркутской области, ГСРиаду. В рамках ГСРиады мы определяем ГСР. ГСР определяем по 3-4 видам нашего бурятского национального спорта. И в итоге оказалось, что наши ребята стрелять хорошо умеют, а бороться никто не умеет. Зато бороться, кто хорошо умеет, на коне уже первый раз видит коня. И с этой точки зрения, постепенно рассматривая вот эти национальные виды спорта, мы приходим к тому, что настоящего ГСР, настоящего баттера мы никогда не добьемся, если мы не включим спортивную часть троеборья, или же это требует рассуждения. Очень бы хотелось. Ну и еще один момент хочу подчеркнуть. Мы все в кулуарах Алтарганы разговариваем о том, что у нас фестиваль переваливает в соревновательный характер. Не только в спорте, но и самое главное в культуре. Почему-то мы сегодня на Алтаргане хотим поехать, завоевать какие-то награды, какие-то призы и быть первыми, лучшими. Если дальше это продолжится, такой процесс, ну я всегда знал, что придут ну как бы выше всех, мы к лучшему, хорошему ничего не приведем. И я уже несколько раз в Алтаргане говорю, все-таки надо культурную часть превратить в фестивальный проект. Кроме красавицы, я думаю, другие надо сделать фестивальным. И всех награждать, и всех почитать. Еще для меня очень таких вопросов по Алтаргане – это наши малые диаспоры. Они сегодня приезжают, как не только, если есть возможность, пригласили, они приезжают, а иногда даже и мы их не приглашаем. Потому что огромная часть диаспоры, они живут в городах, их мало, но их все-таки надо попытаться найти, приглашать и с ними обсуждать. Конечно, в этом отношении огромная роль, которая была у Варка в свое время. Вы же все прекрасно знаете, как в России пришел Алтаргана, и в Монголии Варк огромное значение, то есть огромное внимание уделял проведению Алтарганы. Даже я помню 2006-2010 годы в оргкомитете главную роль играл наш Варк. С этой точки зрения мы обсуждали, что съезд будет Варка, но я бы очень хотел, чтобы мы еще внимательно отнеслись к общественному движению, чтобы общественность играла огромную роль. На мой взгляд, сегодня благодаря тому, что огромная помощь оказывается властной структуры, но в любом случае, когда мы готовимся к Алтаргане, мы особое внимание только уделяем той части группы людей, группу творческих коллективов, которые определены властью, то есть Министерством культуры, Министерством спорта, и в пределах 120-150 человек мы с них готовим, мы с ними работаем. Ну а когда начинаем говорить о той общественности, которая хотелось бы приехать на Алтаргану, к ним мало внимания уделяем. И это тоже бы хотелось бы, чтобы не зря мы говорим о том, что фестиваль – это объединение нашего бурятского народа. И чисто ту делегацию, которая по номинациям фестиваля едут, но хотелось бы, чтобы регионы, которые принимают Алтаргану, также внимательно относились к общественным организациям, и их тоже включали в состав делегации, чтобы они спокойно приехали. Они лимитировали три человека по номинации с каждого региона и тому подобное. Это вот такой момент. Ну а так, в рабочем порядке, я думаю, когда мы начнем уже подготовку
и вы уже готовитесь к Алтаргане, будем вносить предложения по положению. Ну и последнее. Я очень рад, что сегодня те вопросы, которые очень бы хотелось решать, мы обсуждаем. И благодарен администрации Забайкальского края, администрации Агинского автономного округа. Мы с вами, мы всегда вместе, и чем больше мы уделять будем внимания языку, традициям, культуре, которые есть в рамках положения Алтарганы, я очень надеюсь, что Бибе Харалдат, Бибе Ольгот, Бибе Дейшин Дарады велика. Яхан. Байрла Александр Андреевич, спасибо. Если можно продолжать, а? Мне там буквально мало осталось. Пересяхан, я все твое время занял. Все, в следующий раз. Белик Сайхандарга, мы сейчас прокомментируем чуть-чуть выступление Александра Андреевича и вам слово предоставим для продолжения. Во-первых, спасибо за хорошие предложения. По развитию бурятского языка действительно, может быть, необходимо посмотреть. Мы в рамках Международного оргкомитета, Александр Андреевич, давайте этот вопрос поднимем, посмотрим. Второе, по троеборью. У нас уже есть очень хорошая практика в Агинском бурятском округе. Мы проводим такое соревнование, называется Бабжин Надын, когда один человек участвует во всех 3 видах, наших национальных видах спорта, и выявляется сильнейший по сумме 3 этих видов. Поэтому отсюда взять за основу наш Бабжин Надын и дальше куда-то расширить горизонты, мы ничего плохого в этом не видим. И третье, по ВАРКу. Сегодня должен был выступить у нас президент ВАРК Вячеслав Балданович Тебекжапов, но, к сожалению, буквально сегодня утром отзвонился и сказал, что срочно вылетает в командировку в Хабаровск по своим должностным обязанностям, по основному месту работы. Но при этом, что утром на секции, что сейчас отмечается роль важности Всебурятской ассоциации развития культуры, вообще в развитии бурятской культуры и языка. Ну и мы все будем ждать завершения нашей пандемии и что состоится съезд участников ВАРК, на котором в прошлом году в начале этого года обсуждали, что на нем будут утверждены основные стратегические направления работы Всебурятской ассоциации развития культуры. Я думаю, что мы там тоже его обсудим. Спасибо, Александр Андреевич. Белик Сайхандарга, пожалуйста. Извините за технические неисправности. Одним из лидеров монгольского народа на определенном этапе развития страны был Зорик. Его отец, бурят по национальности, занимал должность министра образования. Руководство Демократического союза страны того бурного времени 90-х находились и буряты, среди которых были Ценг Тушен, О Чирджав, Денг Батыр, Г Башакты и Самарсана. Первым председателем Демпартии был избран Батул, а генеральным секретарем Белик Сайхан. Более 20 депутатов бурят вынесли свою лепту утверждение новой конституции Монголии. Из группы известных деятелей науки и культуры Монголии по моей инициативе был создан фонд по развитию бурятской традиции и культуры. Возглавил фонд народный артист Монголии, герой труда Минер Прудорж. Вице-президентом был назначен народный артист Монголии Джаргас Сайхан, исполнительным директором Депацерен, секретарем Чолон Цицек. Он был создан как неправительственная, неполитическая общественная организация. В связи с его созданием было ликвидировано ранее созданное общество бурят Монголии. В 1993 году в городе Багнур ими был проведен конкурс среди исполнителей бурятских народных песен и танцев Лалзе. При непосредственном содействии и поддержке фонда по развитию бурятских традиций и культуры
были проведены песенные конкурсы, которые в дальнейшем переросли в большой фестиваль Астаргана и стали проводиться через каждые 2 года. По примеру Бурят были проведены фестиваль Алтын Бургут, Золотой орел среди казахов, Баргжан, Баргузин среди баргутов, Алтын Дуро, Золотой стремя среди узунчинов. Я неустанно подчеркиваю, что на этом Астаргана оказывает благоприятное влияние. Народной дипломатии между бурятами наших 3 предельных государств. В настоящее время на атоме Астаргана участвуют, кроме бурят, и халхи Монголии, и баргуты, и узумчины, китайцы, и венки, и русские, и татары, и другие народы. В 2002 году, благодаря Баиру Басхалановичу Жамсоеву, главе Агенского бурятского автономного округа, на атоме Астаргана стал крупным международным культурным и спортивным мероприятием, собирающим вокруг себя народы, проживающие в самых разных уголках страны и мира. Хочется особо отметить, что благодаря атому Астаргана буряты стали как бы мостом народной дипломатии между Россией и Монголией. Толтаго. За Байырла Белексайхандарға долда. Спасибо. Благодарим господина Белексайхана. Спасибо за внимание. С докладом «Бурятский язык в зеркале переписи и социологии» слово предоставляется кандидату социологических наук, старшему сотруднику, научному сотруднику Института монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения Российской академии наук Бадараеву Дамдин Даржиевичу. Дамдин Даржиевич, пожалуйста. Благодаря Амурманда, осы автырғын зері оқу құрылды, арысы живы, Микрофон можно чуть подальше сделать, слишком громко, так слышно хорошо. Ну, как вы уже прекрасно знаете, и предыдущие докладчики говорили о том, что язык все-таки является одним из главных, наверное, признаков народа, да, любого народа. Поэтому сегодняшний доклад мой посвящен бурятскому языку. И хотелось бы именно в рамках переписи, которые отражали состояние языка, да, и по результатам социсследований, которые мы сами проводили, продемонстрировать особенности бурятского языка не только в Республике Бурятия, да, но и на территории этнической Бурятии. В условиях глобализации и политических обществах продолжается процесс изменения языковой ситуации среди недоминирующих этносов. Проблемы языковой ситуации в местах расселения бурят требуют внимания широкой общественности и академических кругов. Для выявления языковой ситуации среди бурят и ее динамики требуется анализ данных официальной статистики в разрезе территорий с учетом некоторых исторических аспектов формирования этничности народа, а также рассмотрение результатов социологических исследований по проблемам родного языка и владения им среди подрастающего поколения и взрослого населения по этническом пространстве Байкальского региона, проведенных в 2015-2018 годах и 2020 году. Численность бурят во всем мире составляет свыше полумиллиона человек, которые дисперсно проживают в России, Монголии и Китае. Результаты всероссийской переписи населения 2010 года показывают, что основная часть бурят проживает в 3 субъектах Российской Федерации. Как известно, в Республике Бурятия 286 с лишним тысяч человек, в Иркутской области 77 тысяч человек и в Забайкальском крае около 74 тысяч человек. В других регионах России численность бурят представлена по-разному. В каждом субъекте их численность составляет от нескольких десятков до нескольких сотен и тысяч человек. Самые крупные бурятские диаспоры и землячества представлены в соседней республике Саха-Якутия 7 тысяч человек, в Москве около 3 тысяч человек, в Новосибирской области 1300 человек, в Санкт-Петербурге 1300 человек, в Красноярском крае 1000 с лишним человек, в Хабаровском крае 1000 с лишним человек. Из всех бурят России, указавших владение языками в переписи 2010 года, бурятским языком владеют 45,3%.
Территориальная дисперсность бурят имеет определенные исторические предпосылки, обусловленные обширным расселением территории Предбайкалья и Забайкалья бурятскими этнородовыми группами, консолидация которых связана с процессом расширения границ Российской империи сибирскими и дальневосточными землями. В целом, места проживания бурят имеют свои специфические особенности, обусловленные политико-правовым статусом и этноструктурными различиями. На сегодняшний день около трети бурятского населения России проживает на своих исконных землях, но за пределами административно-территориального национального субъекта Республики Бурятия. Несмотря на международную и межрегиональную разобщенность территориальную, широкое взаимодействие бурят осуществляется в научно-образовательной и этнокультурной сферах не только между соседними регионами, но и бурятами Монголии и Китая. Ярким примером может послужить Всебурятский международный фестиваль Алтаргана, который проводится раз в 2 года и является воплощением единства и неразрывности этнокультурных и родственных связей между бурятами 3 регионов России и 3 соседствующих стран. Практически на всех территориях проживания бурят сложилась специфическая языковая ситуация, требующая глубокого анализа и принятия соответствующих мер для дальнейшего изменения наметившейся тенденции утраты бурятского языка. И в данном случае, конечно же, мы исходим из того, что язык – это главный признак этничности народа. В условиях модернизации, ускоренной цифровизации, технологизации современных обществ среди бурятского населения России стремительно меняется языковая ситуация, что демонстрируется показателями 3 государственных переписей населения как основных официальных данных, а также некоторыми результатами социологических исследований. Давнин Доржевич, слайды. Согласно данным государственных переписей населения 2002-2010 годов, в Республике Бурятия сохраняется устойчивая тенденция сокращения численности бурят, владеющих бурятским языком. В переписи 1989 года родным указали бурятский язык 89,4%. В 2002 году в переписном листе графа «Родной язык» была удалена, при этом 81,8% бурятского населения республики указали, что владеют бурятским языком. По сравнению с 2002 годом численность бурятского населения, владеющего бурятским языком в 2010 году, снизилась почти в 2 раза. Но при этом бурятский язык как родной сохранился для большинства бурят. В 2010 году указали, что бурятский язык является для них родным 81,6% бурят. Из них лишь 43,6% отметили, что владеют бурятским языком. Русские указали родным 18,1%. Кроме того, динамика снижения владения бурятским языком наблюдается не только среди бурят, но и представителей других этнических групп республики. Снижение численности лиц представителей разных национальностей, владеющих бурятским языком, за межпереписной 2002-2010 годы в среднем уменьшилось почти в 2 раза среди русских, татар, украинцев, а у энков в 5 раз. Незначительно снизились показатели лишь у сайотов с 96% до 93%. Кроме того, на этнонациональное самосознание и идентичность бурят повлияло удаление пункта «Национальность» в общегражданских паспортах Российской Федерации в 1992 году. Предположительно, данное явление, связанное в определенной степени с нивелированием этнического самосознания, косвенно повлияло на позицию бурятского языка в общественной среде. Паспорт советского образца содержал вкладку на национальном языке, которая дублировала информацию на русском. Считается, что это способствовало поддержке языков малочисленных народностей. С одной стороны, отсутствие пункта о национальной принадлежности в паспорте рассматривается как возможность жить, получать награды, трудоустраиваться и свободно перемещаться в многонациональном государстве на равных правах с представителями других доминирующих этноязыковых групп. В качестве положительного последствия этого события также можно отметить сглаживание проблем этнической идентификации для некоторых групп населения, например, межнациональных семей и их детей, семей мигрантов и вынужденных переселенцев. С другой стороны, в многонациональном государстве гражданин вправе свободно демонстрировать свою этническую принадлежность и закреплять это в общегражданском паспорте, поскольку изначально национальность указывается в свидетельстве о рождении. Предлагаются варианты без каких-либо затрат для бюджета государства внести свободные для внесения данных страницы паспорта отметку о национальности по желанию гражданина на добровольной основе. Вопрос о графе «национальность» в основном документе гражданина России остается в дискуссионном поле для исследователей и органов государственной власти, несмотря на отсутствие данного пункта и существующие ограничения. Кроме того, есть вопросы методологического плана в государственных переписях населения, касающиеся родного языка и владения языками. Изменение формулировок о владении языком также могли оказать влияние на показатели владения бурятским языком среди населения республики. Для бурятского народа
Наиболее заметные изменения языковой ситуации начались с распадом СССР. В переписном листе 1989 года пункт 9 содержит формулировку «родной язык» со строкой для заполнения. Там же во второй строке мелким шрифтом отмечено «указать также другой язык народов СССР, которым свободно владеет гражданин». Перепись 2002 года имеет абсолютно иную формулировку. В пункте 9 «Владение языками», который состоит из двух подпунктов, «Владеете ли вы русским языком?» с закрытыми ответами «да» и «нет», и «Какими иными языками владеете?» с 3 открытыми строками для заполнения. Пункт «Родной язык» в анкете отсутствует. По сравнению с переписью 2002 года в анкете перепись 2010 года формулировка переписного листа дополнена пунктом «Родной язык», а также пункт 9.2 «Клетка для отметки язык жестов». В анкете переписи 2021 года также изменены формулировки пунктов, касающихся языков. Так, пункт 10 содержит формулировку «Владеете ли вы русским языком?» с закрытыми ответами «да» и «нет». Используете ли вы его, то есть в повседневной жизни с ответами «да» и «нет». Пункт 11. Какими иными языками владеете? Содержит 3 открытые для заполнения строки, каждая из которых дополняется клеткой для отметки. Какие из них используете в повседневной жизни? В анкете сохранился родной язык под пунктом 12. Анкета 2021 года содержит таким образом 3 пункта: 10, 11, 12, первый из 2 из которых содержат соответствующие подпункты и таким образом серьезно отличаются от анкет предыдущих переписей населения. Между тем известно, что для сравнения данных мониторинговых исследований должны быть аналогичные методики и индикаторы. В профессиональной социологической науке известно, что итоговые результаты исследований во многом зависят от мастерства составления анкет и опросных листов. Если перепись населения определяет лишь основные количественные данные о родном языке народа и владение его представителями теми или иными языками, то социологические исследования предоставляют более широкие возможности изучения состояния языка и причинно-следственной связи его изменений и трансформации. Институт монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения РАН ведет мониторинговые исследования состояния бурятского языка совместно с органами власти республики. С 2004 года с Министерством образования Республики Бурятия совместно проведен ряд исследований, издано 5 монографий. По результатам социсследований 2015-2018 годов динамика происходящих изменений складывается не в пользу бурятского языка, особенно в Российской Федерации. Цель исследования заключалась в выявлении уровня знаний бурятского языка среди школьников, которые имеют бурятское происхождение, а также изучение проблем и перспектив сохранения и развития бурятского языка на территории дисперсного расселения бурят. По результатам исследования опубликованы коллективные монографии на серии научных статей. Если провести сводное сравнительное ранжирование по территориям проведения исследований в относительных показателях, то наиболее благоприятная ситуация складывается среди детей шенхенских бурят Китайской Народной Республики. Далее в Забайкальском крае, включая Агинский округ, затем в Республике Бурятия и Лаймуках Монголии. Самые низкие показатели, к сожалению, владения бурятским языком среди детей выявлены в Иркутской области, включая Усть-Ордынский Бурятский округ. Результат исследований подтверждает ранее выдвинутые предположения о том, что бурятский язык чаще используется в семейном узком кругу, среди близких родственников, чем в школе и среди друзей. В семье закладываются основы знания языка, а дальнейшее подкрепление и поддержание языковой практики вполне резонно может способствовать полноценному владению детьми родным языком. Результаты исследования по Бурятии показывают, что большинство бурятских школьников признают бурятский родным языком, 76,6%. Вместе с тем, по оценкам администрации школ и экспертного сообщества выявляется, что реальный уровень хорошего владения языком находится на значительно низком уровне, 38,9%. Можно отметить, что результаты исследований среди школьников повторяют основные количественные пропорции данных переписи 2010 года при признании населения Бурятии бурятского родным языком и уровня владения им 81,6% и 43,6% соответственно. Данные по республике свидетельствуют о том, что основным языком общения с рождения для более половины респондентов является русский язык. Большинство детей бурятской национальности, проживающих в сельской местности, говорят на родном языке лучше, чем их городские сверстники. Судя по ответам респондентов, более половины опрошенных детей бурятской национальности до школы разговаривали на русском языке, а в дальнейшем их количество увеличивается, поскольку бурятский язык используется в основном в семейно-бытовой сфере, преимущественно в сельской местности. В других общественных сферах, особенно в условиях города, применение бурятского языка сужается, используется в основном русский язык. Произошло полное вытеснение бурятского языка из официального оборота. Использование бурятского языка органами власти
в основном ограничиваются бланками на русском и бурятском языках, а также редкими вывесками названий учреждений и организаций. Анкетирование 15-18 годов продемонстрировало определенные трудности, связанные с современным состоянием бурятского языка в школьной среде. Незнание и слабое знание языка вызвано в первую очередь отсутствием языковой среды. Более половины бурят поступают в школу уже без знания бурятского языка. При этом лишь менее пятой части школьников используют его в школе и при общении с друзьями. Часть школьников, не желающих изучать бурятский язык, отмечает, что бурятский язык им не пригодится в жизни и на нем не с кем общаться. В отличие от исследования 15-18 годов, в 2020 году в Республике Бурятия методом анкетирования были опрошены представители разных национальностей. Опрос среди представителей этнических групп проводился на основе репрезентативной выборки. В анкетном опросе приняли участие 1289 человек в возрасте от 18 лет и старше, проживающих в Улан-Удэ и 5 сельских районах республики. Исследование показало, что 23,4% всех опрошенных, вне зависимости от национальности, указали, что хорошо владеют бурятским языком, тогда как 16,5% признали, что плохо владеют, 53,1% не владеют, а 7% затруднились ответом. Среди опрошенных респондентов бурятской национальности 59 с лишним процентов хорошо владеют бурятским языком, 24,6% плохо владеют, а 10,2% не владеют. При этом 57,6% бурятских респондентов признали бурятский родным языком, 12,9% русский, 29% бурятский и русский языки. Признание бурятского родным языком и уровень хорошего владения им практически совпало в оценках бурят, тогда как суммарный показатель, включая хорошее и плохое владение бурятским языком, оказался на уровне 83,7%. Полученные данные продемонстрировали первичные социологические средств по субъективной самооценке, требующие более углубленного социолингвистического анализа и уточняющего аналитического обследования граждан на предмет владения бурятским языком. По мнению опрошенных бурят, среди всех форм языка наиболее востребованной является разговорная речь. Далее на втором месте понимание, на третьем месте чтение, на четвертом умение писать. Эти данные показывают, что разговорная бурятская речь и возможности его понимания оказываются более востребованными, чем чтение и письмо. Сложившаяся картина объясняется сужением языковой среды, уменьшением объема материала, выпускаемых печатных изданий на бурятском языке, использованием в официальном делопроизводстве и образовательном учебном процессе только русского языка, кроме уроков бурятского языка, уменьшением количества лиц, использующих бурятский язык в письменной речи. Доля населения Республики Бурятия... Регламент. Хорошо. Вам 1 минута и завершаем. Хорошо. Положительно оценивающий развитие бурятского языка в общем количестве опрошенных населения составил лишь 32%, тогда как 45,3% респондентов считают, что состояние бурятского языка находится на пути к исчезновению. Таким образом, результаты социсследования 2015, 2018 и 2020 года показывают, что если ситуация с владением бурятским языком относительно благоприятная среди взрослого бурятского населения республики в возрасте от 18 лет и старше, то хуже обстоят дела среди детей школьного и дошкольного возрастов. В то же время среди школьников уровень признания бурятского родным языком существенно выше, чем у взрослого населения. Мнения экспертов сходятся о необходимости принятия комплекса мер в рамках трехкомпонентной схемы «Семья, школа, общество». Здесь надо также отметить, что требуется минимизация негативных факторов при усилении комплексных межведомственных мер по развитию языка при активном участии органов власти республики и муниципалитетов всех уровней. Падение уровня владения языком среди бурят сопровождается ростом этнического самосознания среди бурятской общественности, интереса большинства населения к родному языку и стремлением к его сохранению и развитию. Система государственной статистики и перепись населения остаются авторитетными официальными источниками определения этнонациональной структуры поликультурного общества и оценки языковой ситуации на местах, на основе которых принимают соответствующие меры для обеспечения поддержки и сохранения культур языков многонационального народа Российской Федерации. Бытовые примеры показывают, что вопрос о родных языках остается актуальной проблемой и характеризуется значительной латентностью, требующей долгосрочных мер для регулирования и пропаганды межэтнической толерантности. В многонациональном государстве важнейшей основой современной национальной политики страны должен оставаться принцип единства и многообразия. В реальности наблюдается тенденция
приводящих к фактической унификации малых языков и нивелированию самобытности и этнообразующих признаков малых народов. Результаты переписи 2021 года будут иметь судьбоносное значение для бурятского языка и всей общественности Республики Этнической Бурятии. Спасибо за внимание. Спасибо, Дамдин Даржиевич. Но необходимо отметить о том, что исследования, которые проводятся не только на территории Республики Бурятия и наших 3 регионов Российской Федерации, но и в Монголии, и в Китае, они очень нужны. Сегодня утром на первой секции выступал Баир Батырович Жалсанов, и он внес конкретные несколько предложений по консолидации наших, по усилению, объединению наших мер поддержки бурятского языка, в том числе финансовых, с чем мы согласны. Я думаю, что в рамках рабочих встреч между Министерствами образования, администрацией Агинско-Бурятского округа и так далее, других форм мы в любом случае будем обсуждать, вернемся к этому вопросу и будем консолидировать наши усилия в этом направлении. Спасибо. Так, слово предоставляется кандидату политических наук, доценту кафедры государственного муниципального управления и политики Забайкальского государственного университета, город Чита, Тумурову Жаргал Тумуровичу с темой влияния Международного бурятского фестиваля Алтаргана на социально-экономическое и гуманитарное развитие бурятского народа в КНР, Монголии и Российской Федерации. Пожалуйста, Жаргал Тумурович. Добрый день, уважаемые участники конференции. Бүгүнде Монгол улсы Эджатта Юхамынды Гургана. Но сегодня я хотел бы затронуть тематику развития вообще бурятского народа в 3 государствах соседствующих, где проживает в каком-то из государств компактно, в другом в многочисленном составе бурятского народа. Мы все знаем, что вот те процессы, которые были в 20-30-е годы, часть бурятского народа эмигрировала в соседние государства, взяв с собой достаточно богатый опыт хозяйствования, который существовал у бурятского народа, и сохранила свою идентичность в этих государствах. И вот, например, как предыдущие выступающие говорили о том, что данный фестиваль начался именно с песенного конкурса. Да, на многих территориях, где проживали буряты, в принципе, различные конкурсы песенные проводились. Но именно фундаментальное значение имел песенный конкурс в Монголии, среди бурятского населения, для того, чтобы вообще данный конкурс, основной целью было именно сохранение и передача творческого культурного наследия, которое было у бурятов, проживающих в Монголии. И в свое время приглашение в качестве гостей, в будущем в качестве членов жюри делегации из Китая и Российской Федерации явилась предпосылкой для того, чтобы данный конкурс начал носить форму международного. В любой науке вообще международный статус имеет особое значение, ликвидируются, так скажем, границы, в рамках которого проводятся различные конкурсы культурного и спортивного значения, но и в то же время это дает повод для социально-гуманитарного сотрудничества. Как мы все знаем, и как предыдущие ораторы, как говорил Быликсехан, многие видные деятели культуры и искусства создавали определенные предпосылки для развития многонациональных государств наших соседних. И чтобы мы смогли обменяться этим опытом, я считаю, что вот данный фестиваль Алтаргана явилась корневой системой. В то же время необходимо обратить внимание, что, например, в социологической и политической науке много внимания уделяется так называемым разделенным народам, в том числе в список которого входит и бурятский народ, но в то же время вот разделенность нашего общества имеет положительные и отрицательные моменты.
Ну, естественно, отрицательные моменты, как и предыдущие ораторы говорили, является то, что влияние может оказать на изменение психологической среды обитания, да, нашего народа, возможность полной ассимиляции, как и в любой общественно-политической структуре вообще. Но, так скажем, мудрость и опыт наших предков позволили в полной мере сохранить национальную культуру и самобытность и традиции нашего народа. В рамках вообще данного фестиваля еще хотелось бы отметить то, что развитие, на наш взгляд, имеет то, что между тремя государствами, да, так скажем, между Монголией и Россией был отменен визовый режим, что дало повод для развития, для бурного развития экономической конъюнктуры между нашими государствами. Например, если мы говорим про Китай и Монголию, да, где производится самое большое количество шелка, да, и других видов продукции нашего народа, в данный момент, да, в Россию мы поставляем в достаточной мере бурятскую продукцию. В то же время, например, российские буряты тоже выпускают определенную продукцию, востребованность которой необходима для бурятов, проживающих во внутреннем Монголии, Китае и в Монгольской Народной Республике. Значит, когда в 2002 году Агинский округ впервые принимал в международном статусе Алтаргану, основная цель, конечно, на тот момент было показать то многообразие сохранения культуры, которое есть на территории Агинского округа, и что явилось предпосылкой для бурного, да, социально-экономического развития нашей территории. И в то же время еще необходимо отметить, что самой главной предпосылкой Алтарганы 2002 года и в последующем является то, что обмен культурным наследием, который у нас существует, стал более интенсивным. Если в первые годы проведения бурятского фестиваля Алтаргана делегации составляли в достаточно, с одной точки зрения, но с другой точки зрения в малочисленном составе, то, например, те же буряты, да, хоть и в малочисленном составе они проживают в Китае, например, на Улан-Баторский фестиваль в Монголии, да, уже бурятская делегация с Китая прибыла в количестве свыше 200 человек. Если они приезжали раньше 40-50 человек в официальной делегации, то это означает, что формирование общественных различных организаций движений бурятского народа в 3 государствах позволило расширить возможности, да, для сотрудничества между 3 государствами. В то же время еще необходимо обратить внимание, что фестиваль явился предпосылкой для развития туристической системы между нашими 3 государствами. Например, обмен опытом в культурной системе наших государств явилась предпосылкой для того, чтобы наша творческая интеллигенция смогла обменяться теми наработками и сохраненными культурными системами, которые были сохранены, да, в предыдущие годы. Еще самое главное, хочется отметить, что отрадно для нас, да, для бурятского народа, особенно для молодежи, является то, что выдающиеся деятели бурятского народа, будь это спортивная система, будь это поэты, деятели культуры и искусств, они занимают особое место в культурной интеллигенции наших 3 соседствующих государств. Еще необходимо обратить внимание на то, что при анализе проведения всех бурятских фестивалей, которые до сегодняшнего дня были, необходимо отметить, что бурятский народ сохранил свою идентичность, и при проведении данных фестивалей не только делегации прибывают, но и гражданские лица для того, чтобы посетить
так скажем, родные места, корневую систему своих родов, которые, да, проживают тоже в нашей Российской Федерации. Это является самым большим, наверное, богатством для нашего именно бурятского народа. Стоит отметить, что цель Алтарганы, да, она всегда была, единственная цель в Алтарганы – это объединение бурятского народа для того, чтобы обменяться опытом того наследия, которое у нас существует. В данном контексте я хотел бы сказать, что, наверное, данный фестиваль вообще является уникальной площадкой. И мы можем сравнивать, да, себя, например, только со знаменитым славянским базаром, который проходит в Беларуси, в Витебске, является единственной крупной международной площадкой для обмена и сотрудничества между восточнославянскими народами. Точно так же наш народ, бурятский, проживающий в 3 соседних государствах, тоже обменивается своим опытом, своим бытом, своей культурой, которую сохранили во все времена существования нашего народа. Международный бурятский фестиваль Алтаргана сыграл существенную роль в единении бурятского народа. И в этом контексте я хотел бы отметить, и, наверное, можно сказать, что это предложение, что нам необходимо сохранить данный фестиваль в том варианте, в той системе, которая она постоянно проводится. Любая модернизация, либо изменение вообще системы, оно может сыграть, так скажем, не очень эффективную роль. И вот как и предыдущий оратор, вот, например, сохранение бурятского языка, бурятской культуры должно идти, с одной точки зрения, в ногу со временем, но традиционность и консервация нашей культуры, она должна быть сохранена. Завершая, я хотел бы сказать, что невзирая на различные вызовы современности, в то же время, да, последние 2 года продолжающейся пандемии, вот, да, наш Агинский бурятский округ, да, в следующем году будет принимать Алтаргану. Хотел бы сказать, что призвать всю нашу творческую, культурную интеллигенцию принять самое активное участие и, самое главное, нашему старшему поколению дать возможность молодому поколению получить тот богатейший опыт, который у вас есть. И именно данный фестиваль, на наш взгляд, является единственной уникальной площадкой для получения опыта вот молодым поколением. Спасибо большое. Спасибо, Жаргал Тимурович. Выступление, что на секциях наших и в пленарном совещании отмечает влияние бурятского фестиваля на развитие уникальной культуры бурятской, имеется в виду, что именно консолидация общественности и органов государственной власти позволяет решить задачи, которые ставит фестиваль перед всеми нами, перед развитием бурятской культуры, бурятского языка. Поэтому все это очевидно. Спасибо, Жаргал Тимурович. На этом, уважаемые участники конференции, повестка пленарного заседания исчерпана. Если будут желающие выступить, мы готовы вас выслушать. Кто хочет внести какие предложения, пожалуйста. Байтур, можно? Ну, пожалуйста. Первое, Дамир Доржевич, вот данные из мониторинга по бурятскому языку, как можно у вас получить? Это раз. Второе, в рамках резолюции я проекты просмотрел, все-таки один из пунктов, когда ближе, ну, начиная с Нового года, 22 года, все-таки есть предложения, те, которые предложения я делал, рассмотреть, какие-то части внести. Независимо от того, что нельзя менять, мы движемся вперед, в любом случае молодежь растет и менять надо. Александр Андреевич, сделаем следующим образом. По социологии
через организаторов мы вам переправим, у Дамдин Даржевича возьмем, переправим. И всем, кому она нужна. И в том числе будет сборник. Первое. И второе. К резолюции чуть позже вернемся. Я в любом случае по резолюции обсудим. Борис Бесхаланович, пожалуйста. Да, спасибо. Я вот немного ремарку или комментарий по выступлению Александра Андреевича на предмет состязательности. Мне кажется, все разговоры о состязательности и соревновательности фестиваля, они наоборот. Сами разговоры разъединяют нас, чем сами соревнования и состязательность. Почему? Почему? Я объясню почему. Но вообще соревновательность, состязательность, она имеет две последствия. Одна последствие граничит с таким отвратительным человеческим качеством, как бахвальство и хвастовство. Но второе, более позитивно, даже хорошее, это гордость. То, что твой труд, твои достижения, они по достоинству оценены. Те же лауреаты, победители, они с великим, так сказать, гордостью носят это звание. Поэтому надо разделить вот эти два понятия, бахвальство, хвастовство, и оценка труда тех людей, которые участвуют в тех или иных конкурсах. Это вот как ремарка. Ну, а и последнее, значит, вообще состязательность и соревнование – это всегда двигатель. Двигатель. Не только торговли, да, это двигатель вообще-то прогресса. И в данном случае, когда мы говорим о состязательстве, мы же привозим, не можем привести всех наших представителей. Мы же привозим действительно самых лучших, которые достигли самых лучших результатов в спорте, вот, в культуре в широком его смысле, там, лучших писателей, поэтов, там, танцоров, лучших, кто ведет традиционным видом хозяйствования, потому что у нас есть ограниченные, так сказать, возможности, чтобы могли участвовать все желающие. И понятно, эти лучшие выбирают, так сказать, из этих лучших набираем самые лучшие. Но вопрос состоит еще в другом. Наверное, дело не в состязательности, не в соревновании, да, Алтарганы, да, о чем я говорил выше, а в критериях оценки. То, что мы же собираем жюри, она должна заранее обсудить, посмотреть эти критерии, привести к определенному консенсусу. Самое главное, чтобы это был консенсус, а не голосованием принимали те или иные правила. Чтобы мы друг друга уже могли убедить по критериям, и тогда не будет никаких вопросов. Ну, а тут насчет того, что это вообще убрать, значит, я согласен, но убрать то явление, которое называется хвастовством. Значит, когда мы начинаем друг мериться, вот мы туда поехали, там типа всех победили, столько привезли медали и тому подобное. Это, конечно же, вызывает определенную реакцию у других, у которых, может быть, нет возможности участвовать в том или ином конкурсе. Вот давайте подходить более шире к пониманию соревновательности, состязательности. И, может, прекратим все эти разговоры о том, что мы никогда не уберем вот это состязательность из фестиваля даже директивно. Потому что люди все равно будут стремиться быть лучшими, и стремиться к тем званиям, дипломам, которые там учреждены, это закон любого фестиваля, в том числе, если там проводятся различные конкурсы. Поэтому, Александр Андреевич, с большим уважением я к вам всегда отношусь, значит, но мне кажется, что эти разговоры о необходимости убрать состязательность, они обречены на некоторый, так сказать, провал, а самое страшное, они еще больше нас начинают разделять. Вот такое мнение. Да, Борис Владимирович, я с вами соглашусь, только в какой-то степени да. Но когда решает вопрос поездки делегации, ну, конкретно могу сказать, в Иркутской области, финансирование делает правительство, делают чиновники. И говорят, деньги даем, не дай бог, вы последним будете. И пошло-поехало. Ну, вы там разберитесь у себя в Улусе, хорошо? И также, Борис Владимирович, мы прекрасно понимаем, в Агинске в любой субъекте будет проводиться, тоже так же говорят. Вы у себя встречаете Алтаргну, не дай бог, вы будете последним. Вот все-то исходит не от общественных, а от сверху. Я честно признаю это. И меня сегодня то, что я сказал, конечно, по головке не погладят. И с этой точки зрения есть. Но а то, что вы сказали, мы бы очень хотели бы, чтобы Бивия Харалдад и не говорили о том, что ты лучше, ты плохо, ты хуже. Подтягиваться надо. Это должно быть, я не спорю. Без состязательности нету прогресса. И с этой точки зрения, вот такой зависимости, как бы предлагать, от тех людей, которые понятия не имеют в Алтаргане. Состязательность на фестивале, если чиновники такие вам установки дают в Иркутской области. То есть две разные вещи. Вы там у себя действительно разберитесь, значит, доведите. Александр Андреевич,
Я думаю, что Валерий Русланович Я, действительно если очень вы- правильно если- все точно сказал, поэтому, ну, давайте дискуссию Поэтому, дальше устраивать не будем. Спасибо, я ничего больше не буду говорить. Если я в этой кухне не крутился бы, я бы даже этих слов вообще бы не говорил. Говорил бы всегда, все прекрасно. Хорошо, Александр Ильич. Поэтому, Можно мне одно слово? Билік Сайхан, дорога, пожалуйста. Энэ одоо алтрган наадмын энэ тухайн эзэмшлэгний хурлын материалыг Варкин съездд хөргүүлэх байгаа л да. Тэгээд тэр решение Варкинга их хурлын тэр шийдвэрийн хүнд нь тусгуул ханаа нэгдүгээрт байна. Хоёрдугаар тэр зонууд ийш хөрөлдөн л дээ. Энэ алтрганы хугацааг 3 жилээр хойшлуул 3 жил болгоё энэ тэргээд. Тэгтээ би зосоогоо ханжээ юу гэж өрсөөрнө гэжтэй гэж. Ягаад гэвэл 4 жил бол хараа юу болоо гэж үдэ юу ковидын юугаар тэгэнгэх ч одоо ингээд буряд хэлгээл мандад мартавжиг нь өсөөнх зонууд ярьж яаныг нь тэгэхээр энэ ш улам л муудаад байх. Тэгэхээр би ханахадаа тэр 2 жил байнараа байг гэж ханав. Хэрвээ ингээд 3 жил болгоо 15 жилийн дараагаар агдаа ашигладаг. Тэгэхээр тэр хугацааны 2 байхын тэр зандаа байхны дээр гэж би нэгдүгээр таньж байна. А хоёрдугаарт тэр состязательность гэдэг энэ амаг заяа хөрнө л да. Тийм юм байхгүй энэ хэн шалтраганд ирэхгүй шүү дээ. Тийм учраас би тэр поддерживаю Валерия Руслановича. За. Билік Сайхан, дорога, Байрла. Во-первых, решение по месту проведения и срокам проведения следующего Алтарганы будет решать Международный оргкомитет во время проведения фестиваля в 2022 году, надеемся, на Агинской земле. Там мы пообсуждаем сроки и место проведения, во-первых. И во-вторых, сборник по нашей конференции в любом случае, конечно, будет разослан всем участникам, и в том числе и президенту ВАРК Вячеславу Богдановичу Свиржапову. Спасибо всем за сегодняшнюю работу. Я прошу организаторов вывести на экран проект резолюции. Следующий слайд. И еще следующий. Крайний слайд. Вот. Спасибо. 24 ноября 2021 года в онлайн-формате наша конференция проходит. Я предлагаю все-таки вот этот проект резолюции, который мы составили, организаторы по итогам сегодняшнего обсуждения, во-первых, высланных заранее материалов, взять за основу. В течение 2 недель всем участникам нашей конференции представить в адрес организатора, в адрес электронной почты, по сотовой связи все свои предложения в проект резолюции. После 2 недель мы его, организаторы, утвердим. После этого все материалы и сам проект резолюции будет напечатан в сборнике материалов нашей научно-практической конференции. Этот сборник материала будет выслан действительно всем участникам нашей конференции. Я думаю, что он станет одним еще очень хорошим изданием, материалом для нашего анализа в целях дальнейшего развития бурятской культуры, бурятского языка и в целом и нашего фестиваля Алтаргана. У кого есть еще какие предложения? Есть предложение согласиться, поэтому берем за основу наш проект резолюции. Я считаю, что сегодняшняя научно-практическая конференция прошла в очень хорошем, живом, действительно, диалоге, разговоре. Очень хорошие были доклады. Я хочу поблагодарить от имени организаторов всех наших выступающих, всех тех людей, которые выслали нам свои материалы без докладов. Это порядка 119 материалов, да, которые будут у нас, как же я уже заранее сказал, напечатаны сборники. Всем желаю крепкого здоровья,
Надеюсь, что следующая Алтаргана у нас в следующем году, в 2022 году, все-таки состоится на гостеприимной Агинской земле. Всех ждем в гости. Удачи, успехов, благополучия. До новых встреч.